Урок от Дмитрия Литратора, как нужно разжигать костер. Канистра, Дмитрий Алистратов, бензин. И долбоеб. Дима Литратов долбоеб. Хватит, блядь, куда ты его льешь? Да кинь травину туда, да и все. Ладно, давай. Только лучше, блядь, уходи, по-моему. Вот так вот. Дмитрий Алистратов идиот. Да ладно, волосы, больше ничего не сжег. Я что-то вспыхнул. Так, нормально. Разжигал, блядь. Короче, картошки нету. Ваши друзья сейчас едут сюда. Ну вот, да, они уже где-то здесь. Нет, Позвоните, ребят, скажите, чтобы купили картошки. А овощи ты А купил? что ты хочешь? Эту картошку Ёбаный какого? Ваня, что ты купил? Жека, где холодно? Залезь. Купи, скажи, купите Солись помидоров, мне в штаны. огурцов и картошки пару килограмм. Давай шашлыки на этом, на бензине. Че, ребят, шашлыков приготовьте. Сука, Али, блядь. Алло, Олег, нам